Дорогие друзья, всем добрый день. Я как-то на форуме говорила о том, что однажды подарю ритуал, связанный с колесом фортуны, и подробно вам объясню и напомню еще раз, что такое колесо фортуны и что символизирует колесо фортуны. Дело в том, что считалось, что богиня судьбы, она не только дарит, может и отнимать, поскольку она сама судьба, и она капризна, но в то же самое время могущественна. Многие неправильно, скажем так, ассоциируют богиню Фортуну с такой легкомысленной девушкой, да, девицей, которая вся откровенно одета, с повязкой на глазах или порой иногда абсолютно слепа. И вот она раздаривает всем подряд, отдает добро, отдает славу, раздает, одним словом, богатство даже тем, кто не заслужил этого. На самом деле это далеко не так. Фортуна – богиня справедливая. И если человек переходит грань, если человек не хочет ничего отдавать взамен, то есть не хочет отдавать свою энергию, свое время, не хочет отдавать свои усилия, то фортуна со временем поворачивает это колесо в обратную сторону. На картах Таро изображается колесо фортуны. И там наглядно показано, как те, которые сидят на вершине с коронами на голове, практически падают в сторону, когда колесо поворачивается. И те, которые внизу, цепляясь за это колесо, поднимаются. Это говорит о том, что если человек становится любимчиком судьбы, если человек чтит судьбу и всегда помнит о том, что судьба не просто так отдает свое добро, что если судьба тебе помогает подняться на вершину, тебе нужно делиться, тебе нужно помогать, тебе нужно дать другим шанс и возможность подняться. Если человек об этом забывает, он может упасть, даже если у него на голове корона. Но если человек помнит о том, что судьба существует, если человек благодарен судьбе и чтит силу судьбы и мироздания, то он поднимается, цепляясь за это колесо. То есть это говорит о том, что нужно быть уверенным в себе, но не самоуверенным. Нужно стремиться подниматься, но не забывать, кому ты обязан и должен тем, что ты поднялся. Нужно знать, что даже если у тебя на голове корона, ты завтра можешь оказаться внизу колеса, и это колесо уже тебя, собственно говоря, колесует, четвертует. Вспомните многих диктаторов мира, которые, будучи никем, ничего из себя не представляя, резко поднялись по колесу фортуны наверх, достигли огромных высот и, забыв о том, для чего дана им власть и богатство, начали это использовать во зло. И в итоге были брошены, и беспощадная машина вот этого колеса, да, беспощадное вот это вот, скажем так, наказание колеса фортуны настигло их. Но были люди, которые из простолюдин поднимались и становились наверху власти. И они всегда помнили, кому они обязаны.
Они всегда помнили, что судьба дала им шанс подняться, и они должны помочь и делиться этой возможностью с другими. Для чего даются человеку власть, богатство, имущество, имя, чтобы с помощью всего того, что тебе дали, хоть немного помочь кому-либо. Ты человек известный, у тебя есть канал, у тебя есть имя. Помоги на своем канале, помести там какой-нибудь пост или, ну, может быть, поделись видеороликом, да, о бездомной собаке, которую потом заберут. Поделись, пользуйся служебным положением, пользуйся тем, что тебе фортуна дала, возможность быть известным человеком, и тебе ничего не стоит просто сказать своим, скажем, зрителям, поклонникам твоего творчества: давайте поможем. От тебя не требуется ни материальные блага, ничего иного. Просто сказать, и уже одно живое существо спасено. Благодаря тому, что ты человек известный, за тобой следуют, тебя слушаются и, как бы любя и уважая тебя, помогают кому-то ради тебя. Понимаете, о чем я? Вот о чем я говорю. И тогда фортуна всегда будет покровительствовать тебе, потому что ты добрый в душе. Потому что ты не считаешь, что вот это вот поднятие наверх по колесу судьбы – это только твоя заслуга. Потому что ты всегда помнишь, что ты обязана судьбе и должна быть благодарна, и должна дать другим шанс подняться разными способами, рассказывая о том, как ты поднялась, поделиться секретом своего успеха, помогая советам. Если ты доктор, иногда делая операции бесплатно людям, которые в этом нуждаются, потому что фортуна помогла тебе стать известным врачом, так помоги, чтобы всегда оставаться на вершине этого колеса, а не упасть. Если ты известная певица, помоги, чтобы, например, собрать какую-то сумму денег для какого-то ребенка, да, какого-то, так нехорошо звучит, для ребенка больного, оперировать этого ребенка. Если тебе ничего не стоит, просто позвони куда-либо, чтобы помогли решить вопрос, жизненно необходимый вопрос для человека. Если человек действительно невиновен, а ему могут, скажем, грозить очень страшные последствия и так далее. То есть я надеюсь, вы поняли, о чем речь. Хотите, чтобы колесо фортуны всегда вам покровительствовало? Так будьте людьми, будьте добрыми в душе. По мере своей возможности, насколько это реально, помогите тем, кто реально в этом нуждается. Не симулянтам и не тем, кто за ваш счет хочет поехать отдохнуть на юга. Нет, но людям, которые вы видите, что действительно хорошие люди, но вот сейчас нужна помощь, и у вас есть эта возможность помочь. Сделайте это добро. И вы всегда будете на вершине колеса фортуны. Колесо фортуны, оно было настолько популярно, вот именно это явление, колесо судьбы, да, и фарт, внезапное везение, которое помогает человеку подняться, что люди реально верили и верят до сих пор. И эти символы изображали везде, и на казино, и на магазинах. Сейчас уже стало модно вообще фортуну ставить. Я хочу вам сказать, многие смотрят наш канал и реально начали понимать. И у меня была женщина знакомая, то есть она мне писала, мы стали с ней знакомы, она начальница, и она говорит: я открытки заказала с изображением фортуны и раздала всем своим сотрудникам. И они все знают, я им показала ваш канал, и я им сказала: читайте каждый день вот такие-то, такие-то, чтобы у нас фирма пошла вперед. И они действительно реально вместе это делают, вместе, продвигают свой проект, продвигают свои работы и идут вперед. Хочу вам сказать еще один такой момент. Вот, смотрите, результаты моих работ. Вот недавно был у нас прямой эфир. Человек пишет: Мира у нее, Мира, ник.
Здравствуйте, Инга и Яна. Спасибо вам за ваши работы, дары, нам ритуалы все работают. Только переписала ритуал, еще не успела делать, как клиенты начали за товар торг. Благодарю вас, силы привели меня в сферу деятельности, чтобы я смогла правильно сделать выбор по ремонту. Сотрудники заметили улучшение в торговле. И теперь они помогают мне, приносят необходимые травы. У многих есть кредиты. Благодаря вашим работам банки приняли решение в их пользу. Их радость в глазах – это нечто. Фортуна у меня на рабочем столе. Сейчас у нас 5 фортун. Девочки тоже приобрели. Когда я делаю ритуалы на работе, всем молча ходят, стараются не мешать. Желаю вам долголетия, здоровья, счастья, благополучия. Пусть вам позволят родить доченьку. Ой, спасибо. Только этого сейчас мне не хватало. Очень вас благодарю. Жду с августа. Ваше предсказание будет в скором времени. Просто дайте мне немножко освободиться от дела, и будет полноценное, да, на днях. Вы единственный человек, который переживает за весь мир. Спасибо вам. Вот наглядный пример. Человек узнал об этом, может помочь себе. И она помогла всем тем, кто рядом с ней находится. Понимаете? Если люди коллективно это делают, дома, у себя, на работе, не мешают друг другу начитать и так далее. Там же много чего не нужно. Есть огромное количество заговоров, для которых ничего не надо. Просто начитать пару раз так тихо для себя. Она поделилась, понимаете, этим. И помогла другим людям тоже подняться в жизни. Это все ведь даром. За это платить не нужно, чтобы там сказать, вот делитесь и рекламируйте, чтобы мои ритуалы покупали. Нет, они же даром все равно. То есть, видите, человек с доброй душой. Она не сказала, вот мне помогло, я хорошо живу и хватит. Нет, она поделилась с людьми. И эти люди ей благодарны, потому что мы знаем, что силы помогают. Мы знаем, что здесь, на этом канале, на том канале, который основной, на дочерних, где сохранили мои работы. Одним словом, везде, где мои работы за столько лет, а их больше 4000, я говорю об этом с гордостью, потому что я не знаю таких авторов, которые 4000 работ за короткое время работающих, основанных на древних знаниях, с ключами, просто рабочих от и до подарили людям, чтобы у них жизнь поменялась. Видите, я тоже, вот мне судьба дала эти знания, и я этим делюсь с вами абсолютно даром. Вот когда мне говорят, вот почему, много причин. Я делаю это для своей души, я делаю это для того, чтобы потом мои потомки, скажем так, получали это благословение. Ведь мы тоже получаем благословение за своих предков. Если они были хорошие люди, нам силы Вселенной ради них, для них, ради их души помогают. Они оттуда нам покровительствуют. Точно так же будет и с моим родом, с моими детьми. Я вам дарю, а все это благословение и благодарность придет в мою семью, моим детям, правнукам, внукам. Почему? Потому что это же не сегодня и завтра, это на века, это надолго. После меня они более будут популярны, и мои книги, и мои работы. Это не, ну как бы вам сказать, это не продажа ваз, которая, ну сейчас уже все, спрос закончился, весь район купил эти вазы, ну и хватит. Это всем из поколения в поколение. И чем больше будут пользоваться этими заговорами, тем сильнее они становятся. Потому что они наполняются силой еще больше. Силой миллиона людей, которые их будут читать. Много причин. Я делаю это для своей души, для своих потомков. Я делаю это для того, чтобы оставить после себя след в истории, потому что я хочу оставить этот след. Я не хочу прийти в этот мир просто пожить, поесть, поспать, умереть и до свидания. И все, забыли, как меня звали. Я хочу оставить след. Я хочу после моей смерти, чтобы все время вот эти вот воспоминания обо мне, благодарности питали мою душу там. И еще одна причина, почему я это делаю, чтобы оставаться всегда на вершине колеса фортуны. Потому что когда-то я была внизу этого колеса. И вот точно так же, как на карте Таро, поднимаются, цепляясь вверх. Вот так вот, зацепившись за это колесо, великим трудом, знаете,
порезав руки в кровь, я поднялась на эту вершину колеса. И я хочу там на этой вершине колеса остаться. А чтобы остаться, есть только одно условие – быть человеком, делать добро, делиться тем, что тебе дали. Много не надо. Корми кошек, собак на улице голодных. Если ты видишь эти голодные глаза, дай им поесть, дай им воды. Один раз в день покормишь, если у тебя есть возможность, и это живое создание будет жить. Если у тебя есть возможность помочь кому-либо, устроить на работу, сделай это. И никогда не ждите благодарности от кого-либо. Не делайте это ради благодарности. Он, может, и будет. Благодарных людей тоже немало на земле. Не все такие. Мы всегда делаем акцент на плохое, потому что мы хотим это плохое исправить, поэтому об этом говорим. Но это не говорит о том, что хорошего нет. Конечно, есть и хорошие люди, благодарные люди, их не меньше. Но если они это не увидят, если люди не увидят это, поверьте мне, что от Вселенной вам придет. Вот всегда, когда в вашей жизни была трудная ситуация, и откуда-то не возьмись просто, вот как будто вам подавали руку помощи, это как раз те самые ваши бонусы, которые вы использовали. Это как раз вот те самые добрые дела, которые вам вернулись в виде вот этого спасительного момента в жизни. Была одна женщина, которая мне рассказала такой случай. Она как-то проходила, и в 90-е годы с работой очень тяжело, все, вот страшные времена, мы все это помним. И у нее в кошельке были последние деньги. Тогда все время деньги меняли, сейчас даже не знаю, 10 тысяч они были, которые сейчас сравнить можно со 100 рублями, что ли, что-то в этом роде. И она проходила и увидела голодных детей. Вот они стояли, смотрели, где там продавали пирожки, что-то такое, через стекло, значит, выглядывали туда. И она поняла, что эти дети голодные. Подошла к ним и говорит: подождите меня здесь. Она пошла, купила этим детям пирожки, хлеб дала. Вот. И, значит, они с такой радостью схватили и начали есть. И она говорит: я понимаю, что у меня больше денег нету. И мне нужно пешком идти несколько кварталов, потому что вообще денег не осталось. Но я иду, и я довольна, и в душе прям хорошо, что я покормила голодных детей. Она шла, и как бы, знаете, так со своими мыслями, думая ни о чем, и нашла такую крупную сумму денег, которые прям валялись. Там мост переходить нужно, вот через мост, и там вот эти деньги валялись. Лежали, то есть. Она собрала эти деньги, говорит: я посмотрела по сторонам, может, хозяин этих денег где-то есть, никого нет. И она вот просто расплакалась и пошла домой. Понимаете, всегда вам вернет Вселенная. Как угодно, в виде денег, в виде еще чего-нибудь. Другой случай, когда одна из известных людей рассказала, что очень хотела помочь матери и очень хотела поступить на какие-то курсы, потому что была работа престижная, но только после этих курсов принимали, а у матери не было денег, и ей было стыдно просить, и она и так работала день и ночь, чтобы прокормить их. И она ночью села, посмотрела на звезды и сказала: если есть в этом мире судьба, помоги мне, пожалуйста, сейчас. Мне очень нужны эти деньги. Если ты мне сейчас поможешь, я однажды помогу другим. Вот она так сказала, легла спать. Ночь, что ли, молодая девушка, там лет 19. На следующий день просыпается, значит, и в почтовом ящике находит эту сумму. И она говорит: я до сих пор не могу понять, откуда она пришла. То ли я подруге рассказала, просто вот через людей так дошло, что вот очень хочет поступить, у нее нет этих денег, и кто-то это принес. Или как это случилось? Это какое-то чудо. Но эти деньги оказались у нее в ящике. Она пошла, поступила, помогла матери, и сейчас помогает таким же девочкам, вот помогает, там, оплачивает курсы и так далее. Когда видишь, что человек достойный, стремится, хочет, но не может вот получить. Ничего не отдавая взамен, ничего не получите. Но
Если вы, зацепившись за это колесо фортуны, поднялись наверх, вы можете там остаться всю жизнь. Только при одном условии, что вы останетесь людьми, что вы не забудете о тех, кто тоже снизу, вот зацепившись, хочет подняться. И если вы останетесь людьми, то колесо фортуны для вас никогда в обратную сторону не повернется. Она всегда будет поворачиваться туда, куда нужно для вас, чтобы вы жили в достатке и хорошо, чтобы у вас была стабильность. Колесо фортуны настолько популярно, смотрите, вот везде мы видим вот это колесо, отражение этого колеса. Помните, на кораблях штурвал как выглядит? Как колесо фортуны. И это не удивительно, потому что моряки всегда надеялись на удачу. От удачи зависело, какое будет море. Шумное, потопит корабль, или они дойдут до места назначения. Точно так же надеялись на удачу купцы. Они оставляли откупы везде. Например, моряки выливали воду, то есть в море, выливали вино, кидали туда цветы и прочее. Вот это откуп реки. Отсюда и традиция, когда человек утонул, кидать вот венки, как в память о них. Далее. Купцы, которые шли караванами, они знали, что на них могут напасть, и что их охрана тоже может им не помочь и не спасти. Была такая традиция у купцов, когда проходили они через пустыни, такая традиция приносить откуп и подарок джинам этого места, охранникам, хранителям этих дорог. И вы знаете, те, которые это делали, их всегда обходила стороной вот всякая беда. А кто это не соблюдал, бывали ограблены, убиты, и особенно в те времена очень было опасно это все. То есть люди, которые надеялись на судьбу, верили в нее, уважали ее силу, они всегда поднимались до вершины. И всегда относились со страхом и трепетом к судьбе. Они не считали, что они поднялись, это их заслуга, они никому ничего не обязаны, не должны. И вообще, нет, они всегда относились с трепетом, они всегда думали об этом, переживали и помнили. Ты поднялся, помоги другим. Иначе это колесо повернется в обратную сторону. Итак, я хочу вам подарить ритуал, очень сильный ритуал, колесо фортуны. Но хочу объяснить. Есть два варианта исполнения этого ритуала. Первый. Вы можете просто на работе, дома, неважно, 4 раза читать, поворачиваясь на каждую сторону света. То есть делая такой круг, как бы крутить колесо символически. Но можете делать дома. Но дома, если делать как ритуал, тогда вам нужно будет разложить деньги на алтарь, украшения, поставить благовоние, кофе фортуне. По-разному. Здесь ваша фантазия может играть, как вы хотите. Вот здесь, например, я сделала такой алтарь, да, вот как я посчитала нужным, вытащила. Почему нужно вот эти алтари? Я вам объясняла. Друзья мои, если вы хотите, чтобы более мощные, более высоких, скажем, иерархии силы вас слышали, вы должны делать ритуалы. Они от ритуалов получают энергию. Люди не просто так совершали ритуалы, любые религиозные ритуалы, ритуалы древних религий, античных верований, ритуалы перед боем, ритуалы там после боя, там, если победа была, ритуалы захоронения. Это все нужно, чтобы обогащать эти силы, и чтобы они все время вам помогали. В любом случае. Та же самая тризна, например, у славян, когда для покойного вот совершался ритуал похорон, и после тризна это были игрища.
Казалось бы, дико, да? Что значит тризна? Вот человек умер, а там игры. Это не ради игр проводилось, а чтобы обогащать эти души, чтобы ему дать определенную энергию, чтобы он мог подняться. И вот эти игрища были. То есть в это время ведь выплескивается огромное количество энергии. Далее смотрите, те же самые отпевания. Дать покойной душе силу, энергию, чтобы он мог подняться. Свадебные ритуалы. Обогатить энергией вот этот круг, семейный круг. Дать энергию людей, их пожеланий, благодарность. Те же дары. Они тоже энергия. Энергия камня натурального, энергия металла, энергия радости, благодарности. Потом откупаться, дать силам, дать богам откуп, благодарность за то, что они помогли тебе создать семью. Ведь не у каждого случается встретить любимого человека, создать семью. Родился ребенок, откупаются, там, врачам дают деньги, благодарность, медсестре дают деньги, конфеты. Это откуп. Мы, когда идем куда-нибудь, нам что-то сделали, там паспорт сделали вовремя или что-нибудь, естественно, мы платим за это, еще и шоколадку принесем, там кофе, благодарность, цветы. Откуп. Мы все время вот отдаем, мы платим за данные нам удовольствие или помощь. Ребенок красиво идет, вот мы там схватили, обняли, поцеловали щечки и говорим, вот что ты хочешь, давай я тебе подарю куклу ребенку или вот конфету давай возьмем, мороженое. Это тоже откуп. Мы платим, это архетип, это подсознательно. Нас никто не принуждает, но мы подсознательно платим за то удовольствие, которое ребенок нам доставил. Вот это эстетическое удовольствие. Он же нам дал приятные ощущения, да? И мы хотим что-то отдать взамен. Понимаете? Вот к чему я веду. Так вот, вот эти все предметы богатства, они притягивают богатство. Вот этот алтарь богатый, он показывает, смотрите, золото, серебро, там различные камни, деньги, сама фортуна. Вот этот богатый алтарь, он притягивает богатство. Если я хочу, чтобы в моей жизни изобилие было постоянное, я должна делать ритуалы. Заговоры и прочее, они помогают. Вот сейчас помогли. Вот мне нужно там, чтобы пришли люди, там какая-то сумма. Я начитала, пришли, все, эта сумма я получила. И еще раз мне надо, снова начитал. То есть каждый раз я прошу, получаю, смотря у какой силы. Есть силы, которым я указываю, что мне надо, есть силы, которым я прошу, неважно. А если я хочу, чтобы в моей жизни была изобильная энергия, энергия богатства всегда присутствовала, я должна время от времени проводить ритуалы. Так вот, вы на алтарь кладете золото, серебро, деньги, открывать там, выложить из кошелька, можете положить. То есть вы проводите ритуал. Но можете делать только заговор. Я вам объясняю, для чего ритуалы нужны. Чтобы постоянная была стабильность этой энергии в вашем доме. Так, вот выложили все на алтарь, сделали алтарь такой красивый, богатый, согласно вашим желаниям и фантазии. Здесь вы можете делать как угодно, это уже здесь свободный выбор. Точно так же взяли в руки там книгу теней или где вы записали, да, и когда в книге уже будет, можете и книгу взять с этим ритуалом, становитесь посреди комнаты или не посреди, ну, в общем, подальше, чуть подальше от алтаря. Точно так же, поворачиваясь, неважно в какую сторону вы повернетесь, это не имеет значения, на все 4 стороны света по одному разу начитываете. То есть вот делаете символический круг, крутите символическое колесо. Теперь опять делаем акцент на те нужды, которые нужны в каждой семье. В семье нужно поесть, здоровая пища, хорошая пища, которая дает здоровье человеку и семье, и детям, да? Пища нужна человеку, всегда нужна. Поэтому указывается пища, столы с явствами, чтобы ломились. Вот почему я указываю это все. Это акцентируем. Мы же должны заговор, цель. Бьешь в цель. Говоришь, что я хочу. Вот я хочу это. Все время мне это надо. Дайте мне это. Следующее. Нам нужны деньги для определенных нужд. Дети растут, учеба там. Каждому из них что-то дать, помочь. Семью создают, надо будет их детям помогать и так. В любом случае, нам нужны деньги, да? Второй момент.
чтобы кошельки там собирали деньги, в кошельках собирались. Следующее. Мы хотим одеваться красиво. Это статус. Нам нужен статус. Мы хотим одеваться красиво, мы хотим выглядеть добротно. Это меха, шелка, дорогие одежды, обновы. Правильно? Вот. Где они хранятся? Ну, чисто символически, по-древнему, называя сундуки. Нам нужны украшения? Да. Это и капитал, но в то же самое время это и наш статус, опять же. Насколько у нас будут дорогие вещи. Женщина уже за 30 лет должна носить дорогие вещи, да, золото, серебро, камни и так далее. За 40 лет тем более. Нам подходят там всякие пластмассовые бусы? Нет. Это твой статус. Объясняю. Дорогие вещи, натуральный металл, природные металлы, камни и так далее, настоящие, есть, то есть натуральные, они притягивают эту силу богатства. А всякие, ну, можно, конечно, носить иногда бижутерию, если кому-то нравится, почему бы. Но вы не должны делать акцент на дешевые вещи. Потому что дешевые вещи, они лишены энергии. Для того, чтобы притянуть эту энергию, вы должны сами излучать эту энергию природных камней, металлов и так далее. Понимаете, о чем речь? Далее. И дом, чтобы был добротный, богатый, в дарах, там, в красивой мебели и все такое. Вы хотите достаток? Да. Вы хотите учить своих детей с детства, что надо стремиться к достатку? Да. Значит, вам эти все вот обозначения нужны в заговоре. Вот почему они обозначаются. Есть слова-ключи, есть определенные вещи, которые, ну, усиливают, активизируют, то есть начинает это все работать. Ну, я вам в одних словах не объясню. Откройте еще раз, напомню мою лекцию «Ключ, замок, язык». Там очень много сказано. Как это бывает и какие слова вместе дают эффект и вообще как составляются заговоры. Правда, это теория. Если тебе не дано, ты не можешь это составить. Но теория, чтобы вы поняли, как это происходит, как это работает вообще. Понимаете, как? Почему я знаю, как это? Я создатель этого всего. Я знаю технику всего этого. Вот как создатель машины Генри Форд знал, из чего состоит, да, как работает эта система. В то же самое, я как создатель этой системы, я знаю, как это работает. Я знаю, что там есть. Я знаю секрет этого всего. Что, после чего, как, что, где, каким образом начинается движение. Вот поэтому я и говорю, что, как бы вам сказать, вы делаете то, что я вам говорю, оно сработает. Потому что если вы будете углубляться в этом, вы какую-то часть теории поймете, но окончательно, конечно, вам это непонятно, вам и не нужно. Мне сегодня написала одна девушка, она у нас давно подписчица. У нее и канал есть Болгария, то есть «Ведьмина изба Болгария», она ведет, Наталья, она говорит, вы действуете как программист, только программист знает, как он создал эту программу. Поэтому вы только знаете технику этой программы, которую вы нам даете. Да, вот так, наверное, вот так лучше объяснить. Итак, заговор следующий. Круг земной, круг солнечный, круг защитный, круг удачи, круг колеса фортуны. Судьбы колесо, благословенное, вращайся. Удачи дверь, открывайся. Силу фартовую призываю. Фартом себя осеняю. Богиню судьбы благословляю. Вращайся, колесо фортуны. Мне на удачу вращайся. И дай мне то, что я прошу. Колесо фортуны вращается. Мой дом добром наполняется. Столы от явств ломаются. В кошельке деньги собираются. В сундуках меха и шелка. В закромах злато, серебро. На пальцах бриллианты. Дом мой добротный и богатый. Вращайся, колесо судьбы, вращайся.
Все вокруг в богатство обращайся. Дом мой добром наполняйся. Колесо судьбы себе во благо кручу. И что желаю, все получу. Заклято. Еще раз. Круг земной, круг солнечный, круг защитный, круг удачи, круг колеса фортуны. Судьбы колесо благословенное, вращайся. Удачи дверь открывайся. Силу фартовую призываю, фартом себя осеняю. Богиню судьбы благословляю. Вращайся, колесо фортуны, мне на удачу вращайся. И дай мне то, что я прошу. Колесо фортуны вращается, мой дом добром наполняется. Столы от явств ломаются, в кошельке деньги собираются, в сундуках меха и шелка, в закромах злато, серебро, на пальцах бриллианты. Дом мой добротный и богатый. Вращайся, колесо судьбы, вращайся. Все вокруг в богатство обращайся. Дом мой добром наполняйся. Колесо судьбы себе во благо кручу. И что желаю, все получу. Заклято. Круг земной, круг солнечный, круг защитный, круг удачи, круг колеса фортуны. Судьбы колесо благословенное, вращайся. Удачи дверь открывайся. Силу фартовую призываю, фартом себя осеняю. Богиню судьбы благословляю. Вращайся, колесо фортуны, мне на удачу вращайся. И дай мне то, что я прошу. Колесо фортуны вращается, мой дом добром наполняется. Столы от явств ломаются, в кошельке деньги собираются. В сундуках меха и шелка, в закромах злато-серебро. На пальцах бриллианты. Дом мой добротный и богатый. Вращайся, колесо судьбы, вращайся. Все вокруг в богатство обращайся. Дом мой добром наполняйся. Колесо судьбы себе во благо кручу. Все, что желаю, все получу. Заклято. Круг земной, круг солнечный, круг защитный, круг удачи, круг колеса фортуны. Судьбы колесо благословенное, вращайся. Удачи дверь открывайся. Силу фартовую призываю. Фартом себя осеняю. Богиню судьбы благословляю. Вращайся, колесо фортуны. Мне на удачу вращайся. И дай мне то, что я прошу. Колесо фортуны вращайся. Мой дом добром наполняйся. Столы от явств ломаются. В кошельке деньги собираются. В сундуках меха и шелка. В закромах злато-серебро. На пальцах бриллианты. Дом мой добротный и богатый. Вращайся, колесо судьбы, вращайся. Все вокруг в богатство обращайся. Дом мой добром наполняйся. Колесо судьбы себе во благо кручу. И что желаю, все получу. Заклято. Вот так вот. Пусть колесо фортуны вращается только во благо вам. И единственное условие быть всегда на вершине этого колеса и никогда не упасть, это помочь другим подняться на свой уровень. Пусть не интеллектуальный, пусть не уровень вашего достатка, но, по крайней мере, поделиться кто знанием, кто помощью, кто силой, кто словом, кто чем может. Возлюби ближнего своего. Но говорю вам не из Библии, потому что это более древние слова, чем в Библии. В Библии очень много переписано из древних источников. Это из книги мертвых. Египетская книга мертвых. Возлюби ближнего своего, как самого себя. Это оттуда взято. Но не забывайте, как самого себя. Там не сказано возлюби ближнего, а себя ненавидь. Как самого себя. Если вы себя не возлюбите, как вы возлюбите ближнего? Фортуна вам в помощь.